Вітаю вас, шановні подоляни, Усім бажаю гарного настрою та цікавого перегляду наших програм. А гостем нашої студії сьогодні є засновник мовного центру Інгліш ТОП Віктор Снігуров. І говоритимемо ми на тему вивчення іноземних мов. Вітаю вас, пане Віктор! Здравствуй, Альона! Здравствуй, дорогі нічані! Давайте поговоримо про ваш новий мовний центр English Top. Яка его концепция? Новый центр English Top, он создан для обучения всех желающих, начиная от детского возраста и до самого старшего, иностранным языкам, таким как английский, немецкий, португальский, испанский, польский, чешский, иврит и даже, может быть, будущим японский язык. Также мы делаем переводы со всех этих языков. Насколько квалификованы ваши педагоги? Преподаватели был очень жесткий отбор. У нас было 50 кандидатов, от биржи труда, которые хотели работать в плане обучения людей в нашем центре. Всего-навсего со, со всего отбора в плане тестирования и мастер-классов для преподавателей осталось только 12 человек, самые лучшие из лучших. Они прошли полную программу подготовки, знают нашу методику и уже работают у нас очень успешно. То есть и с детьми, и с взрослыми. Абсолютно. Але сначала с какого віку вы принимаете детей? Мы принимаем детей с трех с половиной лет. Это самый такой возраст, где ребенок уже способен воспринимать. Вони ж тільки починають говорить. Они понимаете, они разговаривают, они учат русский, украинский язык с мимики, с жизнью, с жестом. Именно такой методикой мы пытаемся их научить английский язык. Это картинки, это песни, это ассоциации с рисунками, с сказками. Это интересно. Тут и так проходит занятия с дошкільнятом, да? Да, абсолютно. А насколько важка программа у пидлитков? Ну, программа, скажем, у них немножко, конечно, тяжелее. Мы должны здесь, как говорится, убить двух зайцев. Во-первых, они школьники или они учатся в садике. Мы хотим дать такое обучение, чтобы они и там имели прогресс, который показывается их ними оценками. Но помимо программы школьной или садика, где они обучаются, мы должны научить их именно разговаривать английскому или немецкому или ниже рассказанных, скажем, языков. Поэтому, в принципе, там методика немножечко сложнее. Мы должны сделать и хороший эффект разговорного, а также мы должны их удовлетворить потреб, требования их преподавателей в школах или садиках. Насколько важко вчити э, иноземную мову дорослим, або згадувати те, что они колись вчили в школе в радянские часы? Этот вопрос я слышу каждый день. Когда приходят там взрослые люди и говорят, вы знаете, я уже старше, наверное, уже мозги не те, наверное, я уже... Но сам как бы деле, это все комплексы. Я считаю, что человек просто, который имеет много-много проблем в голове, и когда он приходит на урок со своими проблемами, очень тяжело ему наказать урок эффективной английского языка или немецкого и так далее языков. Потому что у людей как бы намного больше проблем в голове. Самое главное – это расслабиться. Главное – забыть все проблемы свои за стенами нашей школы и здесь думать только про язык. Тогда мы гарантируем успех. А какие мовы можно выучить в вашем центре? Ребята, мы учим английский. Английский American English такой есть. Немецкий, португальский, испанский, польский, чешский, и брит. И вот хотим в будущем японский язык. Я так себе думаю а скільки взагалі мов може вивчити одна людина? Ну реально, і якщо, звичайно, вона хоче це сделать. Если самое главное, это у человека должна быть мотивация. То есть каждый язык изучается, если мы говорим не про подростков, а взрослый человек, у него есть определенная цель. Вот приходит нам как бы клиент и говорит, вы знаете, я работник банка. У нас банк сейчас требует знания языка. Конечно же, мы направляем язык сразу же в его русло. То есть это идет бухгалтерский учет, это идет экономика термины. Конечно же, без грамматики тоже никуда. Мы занимаемся с ним так, чтобы уже он был готов для диалога именно по его мотивации, то есть по его работе. У каждого человека есть своя цель для языка. Если это школьники, студенты, если папа с мамой заставляют, ты маешь знать английскую мову, будь ласка, иди в этот центр. Поэтому, понимаете, ребенок приходит, он не очень хочет высиживать после семи уроков в школе или гимназии, или университета еще на таком же уроке в нас, у нас. Поэтому наша цель заинтересовать, сделать как бы клубный вариант, чтобы это было весело, но в одно и то же время, чтобы это было эффективно. Поэтому главная мотивация, конечно же, по чем методика вашего центра от методик других центров? В городе Хмельнинском, конечно же, каждый год растет конкуренция. Это, это радует, это хорошо. Я всегда за здоровую конкуренцию. Мы одни из самых первых в городе. Я работаю уже 24 года стажа директором. Начинал я с подолья университета, тогда еще это было ХТИБА. Был центр, называемый Логос. Это старый центр, который путает с нами до сих пор. Этот центр был американского American English, только американского разговорного. Поэтому, как бы, мнение про него было двоякое. Сейчас мы работаем уже очень долгое время по базовой программе, которая прикрывает очень много аспектов курсы конкуренты как бы наши многие я не буду называть есть ну я сказал бы и хорошие есть есть не очень хорошие есть не дорабатывается но я люблю конкурентов которые стараются и которые делают свое дело с душой самое главное это для преподавателей и для центра по-настоящему хотеть научить клиента и им похвастаться это мой ученик послушайте его английский язык или немецкий и так далее тогда я буду уважать я уважаю всех кто работает в направлении но конечно же не люблю этот книжный вариант просто взяли книжку преподавателя сажаем домой. Ваши задания вот такие огромные. Ребенок проходит весь полностью курс. В конце концов говорит, do you speak English? No, I don't. Открываешь книжку? Да, я все слова помню. То есть, если учить язык только по книгам, только по материалу, который дают преподавателям, не общаться, не менять обстановку. Ребенок знает язык только в этой книжке. Выводя его на улицу, подведите к нему британского студента или школьника, он будет говорить очень слабо, при этом зная вроде бы много. Поэтому наш центр отличается немножечко, чем я могу, скажем так, похвастаться. Плюсы те, что у нас есть и книжный курс, и видеокурс. Учеников снимают видеокамеры. Каждый из них должен себя прослушивать. И видеотесты по темам, которые сдаются устно, они и через год будут помнить, и через два года, и через пять лет. Потому что это было записано видео, это ответственность, это очень сложно. Не просто чтение книжек и выполнение упражнений. Хотя это тоже вот этим мы, я считаю, отличаемся. Живым, более как бы живой атмосферой. Ну и грамматика, естественно, это первое. И не только этим, я сейчас зараз скажу, а после этого появится еще больше желающих до вас присоединиться. Насколько я знаю, не практикуют в центре домашние задания. Это правда? Ну, скажем так, домашние задания, конечно же, если сейчас меня услышат школы, школьные преподаватели, которых я тоже очень уважаю, есть среди них очень сильные, а также вузовские, без домашних заданий, конечно же, невозможно. Мы даем уроки домой ребенку, но ребенок, который имеет вот столько уроков, очень много уроков школьных или, скажем, вузовских, своих базовых, от которых зависит, скажем, их поступление в будущем, конечно же, это важнее всего. Курсы – это дополнительная школа и уроки по изучению языков. Поэтому уроки мы даем минимальные. Урок у нас длится полтора часа. За это время ми успіваємо проработати матеріал весь весь в класі. Домашні завдання ми задаємо, но только немножечко. Но це немножечко выучено. То есть, в принципі, ми не задаємо огромних домашніх задань, но все-таки ми їх задаємо. Извините. Чи допомагаєте ви своїм випускникам після закінчення курсів попрактикуватися в Америці? Конечно. Я можу похвастатися, числами... И нечистыми наши студенты, выпускники, школьники или студенты могут, имеют возможность поехать в Америку или в Англию. Есть такие программы, как Flex, программа Working Travel, это для студентов. Перед, перед поездкой это программа, которая имеет разные немножечко направления, но тем не менее это хорошая практика за границей, она имеет смысл. Поэтому ученики, которые заранее знают про эту поездку, мы немножко готовим по-другому. Есть программа для выезжающих, потому что если мы подготовим к школе, к подготовке к ЗНО, скажем, приходят, приходят родители к нам, и просит, мы хотим ребенку поднять оценку в школе или к ЗНО подготовить к экзаменам, либо поступление в ВУЗы, это совершенно другой курс. Это уже не будет как бы наших видеокамер, ситуаций там, сня, снятия кино по какой-то теме. Это будет уже зубрежка, конечно же. Но поездка за границу, эта зубрежка не поможет. Вы не сможете говорить свободно на темы, которые вы даже прошли, скажем, по подготовке к ЗНО. Ну, это уникумы, есть дети, которые умеют, конечно. Но в основном, как бы, эта подготовка не дает хорошего эффекта. Вы должны научиться разговаривать. Я считаю, что каждое слово, которое ты знаешь на бумаге, ты должен сказать в любой ситуации, на любую тему. Если ты его не сказал, ты его не знаешь. Ты просто узнаешь его у себя в тетрадке, либо в книжке. Поэтому за границу люди уезжают со специальной подготовкой. Тут здесь нужен прослушка, видео, общение, диалоги. То есть это своя система, своя методика. быть всем интересно, сколько коштует навчание в лингвистическом центре English Top? Ну, естественно. Ребят, у нас цены очень простые стоимость в группе стоит группа в месяц 250 гривен за 8 уроков То бишь мы занимаемся два раза в неделю по полтора часа этого достаточно чтобы ученик за полгода научился примерно 20 темам такие как покупки как внешность, как обучение моя страна, культура, темы для поступления в вузы достаточно этого времени дома в принципе дети тоже должны заниматься готовиться но мы делаем все в классе. 250 гривен – это 8 уроков по полтора часа, то есть два раза в неделю. Если ребенок немножко отстает, либо очень сильный, хочет перепрыгнуть в более сильную группу, есть система уроков индивидуальных. Если занимается ребенок индивидуально с преподавателем, стоимость 500 гривен в месяц. Если же два студента и один преподаватель, это будет 600 гривен, то бишь по 300 гривен с каждого ученика. Зрозуміло, чи можете ви з певністю сказати, що після закінчення курсів ваші випускники вільно володіють іноземною мовою, яку ви обрали, і можуть вільно вступити до вузів вищих навчальних закладів інших країн?